Очень часто люди пытаются избавиться от своего автомобиля, либо же не покупают по этой причине машину. То есть, когда они завели, услышали какой-то небольшой стучок в моторе, и все, это типа мотору хана, там брать такую машину не следует. Но на самом деле все не так плохо, я хочу вас успокоить. Есть некоторая серия моторов, получается, это мотор 4G93, 4G15, возможно даже 4G18. Там по мере износа, получается, на пробеге 250 и более 1000 километров возникает небольшой рокот, стук, лязг или еще как его можно назвать, не знаю даже. В общем, это там проявляется, и с этим вполне себе мотор живет потом долгие и долгие сотни тысяч километров, не побоюсь этого слова, потому что у меня такой стук возник как раз таки на пробеге 250 тысяч, и машина уже прошла еще 100 тысяч сверху, звук этот никак не изменился. Давайте для начала послушаем, что это за звук такой. Так откуда же берется этот звук, спросите вы? И почему у меня сейчас на столе лежит именно шестерня масляного насоса? Да все потому, что этот звук идет как раз таки от этой шестерни, а вернее от сопряжения коленвал и шестеренка масляного насоса. Вот смотрите. На этой шестерне присутствует вот такая вот офигенская выработка, видите? Там прям настучало, наклепало. И именно вот этот звук мы слышим. Тот цокот, который вы только что сейчас слышали, это он и есть. Некоторые товарищи там на форумах усирались, спорили со мной, что это не отсюда звук идет, а я вам говорю, что отсюда. Потому что я все навесное нахрен снимал с мотора, я обменял все там ремни ГРМ, все звездочки, все шестерни, всю мелочевку, было заменено абсолютно все. И звук этот все равно оставался, пока я не снял масляный насос и не посмотрел своими глазами, что здесь шумит. И вот видите, здесь вот такая выработка, ни хреновая, я бы сказал, выработка, она с двух сторон присутствует. Видите, как ее надолбасило. Но я в свою очередь заявляю, еще раз повторяюсь, что это не страшно. Я вот с такой выработкой и с таким стуком наездил уже 100 тысяч километров, и этот звук никак не меняется. Данный стук присутствует только на определенных оборотах, получается 1200-1500 примерно, то есть если обороты будут ниже, если, допустим, машина уже прогрета, то этот звук практически не будет слышен, если обороты будут 2000, этот звук также будет уходить, потому что зацепка коленвал и масляный насос, они на оборотах перестают колебаться, и все это дело работает тихо. На холостых тоже это сильно не колеблется, поэтому мы тоже особых звуков-то и не слышим. Поэтому я вам говорю, что продавать машину или не покупать машину конкретно из-за вот этого вот звука абсолютно не стоит. То есть это никакие не вкладыши, как многие сейчас могут начать мне с пены у рта доказывать. Вкладыши за 100 тысяч уже 10 раз бы провернулась, если бы они вот так вот стрекотали. Кроме того, такая проблема присутствует не только на моторах Mitsubishi. Я читал некоторые форумы, получается, на каких-то Nissan спортивных это бывает. Это бывает также на автомобилях BMW. То есть там тоже владельцы мучаются с этой проблемой и никак это порешать не могут. Кто-то спросит, а как же можно устранить данный стук? Я вам отвечу, фактически никак вы его не устраните, только очень сильно радикальными методами. Это либо замена коленвала и звездочки в паре, то есть снимаете коленвал, снимаете вот эту звездочку, покупаете это все дело новое и ставите. И ближайшие 200-250 тысяч вы можете про этот лязг просто забыть. Еще я видел форумы, как некоторые умельцы, получается, тоже снимали коленвал, растачивали ему шейку, потом туда напрессовывали втулку, которая будет иметь хороший зацеп с этой шестерню, и уже эта проблема также уходила. Но это, вы понимаете, сопоставимо с установкой нового коленвала, по сути, со звездочкой. Ну, понятно, что если поставить втулку, то это будет ходить все дольше, чем 250 тысяч. Хотя 250 тысяч это тоже не маленький пробег, я бы сказал. Поэтому если вы уж сняли коленвал, то извольте поставить его новый и новую звездочку.
Новую звездочку отдельно я уже устанавливал. В результате, через несколько тысяч километров, этот ляск снова появился, потому что выработка также присутствует на коленвале, и это дело все быстренько раздолбило. То есть звездочка проблему не решает, я вам сразу скажу, это бесполезно. У меня даже возник такой идея-фикс о том, что взять эту шестерню, отвезти на станцию, чтобы мне здесь наварили, потом все это дело я подгоню напильником и спокойненько одену на коленвал, и у меня не будет никакого рокота. Но от этой бредовой идеи меня отговорили знающие люди, потому что как бы такую шестерню, если начать варить, то неизвестно, как себя поведет этот металл. Это очень ответственная деталь. И не дай бог потом чего-нибудь случится с маслонасосом, двигатель можно будет выкинуть просто на помойку. То есть пусть себе потихонечку рокотит еще следующие 100, а может быть даже 200 тысяч без проблем. Так что рокот данных двигателей это совсем не повод не покупать эти машины, либо же по этой причине избавляться от этих машин. Это просто лишь показатель того, что ваш мотор прошел более чем 250 тысяч пробега. То есть вот как-то так. То есть если вам кто-то продает машину, на которой 150 тысяч пробега и у нее присутствует такой рокот, то знайте, эта машина прошла уже 250 тысяч. Но, как я уже сказал, не покупать такую машину не повод. Нужно смотреть всегда по состоянию. Допустим, у меня сейчас этот мотор работает отлично, он не жрет масло. То есть я на нем менял кольца примерно на этом пробеге. Вот примерно 250 тысяч, когда он начал рокотить как раз таки. И с тех пор прошло уже 100 тысяч километров, мотор масло не ест. То есть его даже не надо растачивать, это очень хорошие моторы. То, что там немножечко рокотит, это хрен бы с ним. Главное, чтобы бегал. Так что вот такие вот дела. Надеюсь, я ответил на вопросы всех владельцев Mitsubishi Lancer'ов там, или не только Lancer'ов, где этот мотор еще ставился, Голландов, почему у них рокотит мотор. То есть вот как-то так. Ездите спокойно, не заморачивайтесь, все будет нормально с этими моторами.